Всем привет с вами Games Я не знаю то с бандникам то с фрапсами, да вот так вот каждый раз прыгну по программе по программе Во-первых почему я иногда перестаю снимать через бандикам Бандикам я перестаю писать то что сбой приложения Я разобрался с этой ошибкой и оказывается надо было просто запретить ему выход в интернет, потому что, как я видел, по видео говорили э -э, этот эта программа выходит в интернет и проверяет, настоящий ли или нет. Вот, например купил я или нет информация вот он такую проверяет и поэтому надо было блокировать ему выход в интернет если все равно будет сбой приложение просто туда же установить где я была и все будет все хорошо я о программе все будет хорошо вот видите и лучше всего Gmail как я смотрел по видео чтобы ну английский чтобы был чтобы вас еще меньше спалили серийный номер это ваш номер я уже что-то забыл ну, как его сказать, я просто не знаю, не знаю, короче. Так, я тут пока что все настроил, не знаю, вы хорошие и плохое качество, это я уже не знаю. Так, ну что ж, я просто хочу... я специально это видео сделал, чтобы вам показать то, что я иногда буду через бандикам и иногда через фрапс. Даже через фрапс как-то не хочется снимать, я комментировал видео и я просто офигел. Это как какой-то, честно просто у меня вот слов нету я вот записал 7 видео вот это да которое я выложил недавно 30 320 э, м, раз ну, качества да а я настроил так чтобы было хорошее он закинул мне 11 э, гигабайт мне занял и мне очень понравилось э, вот. Так что я уже не знаю. Может быть, все время через фрапс, Ой, бандикам стану. И тогда я знаю, на видео говорил один бандикам, бандикам. Просто я уже заедаюсь. Бандикам он в сто раз лучше, чем этот. Фрапс. Я ошибался. Даже а, вот я когда выкладывал раньше фрапсом. Ой, бандикамом. Там разрешение хотя в вожди было. А в остальных программах только 300 20 там вообще мелкое и поэтому я не знаю приходил все время считать я пытался на бандикам вот у меня получилось проверял несколько раз перезаходил и все у меня хорошо было для чего я это видео заснял спросить его для того чтобы вам показать то что я все-таки буду снимать я уже как-то думал канал закрывать ждать пока что же будет новое железо за хорошие для, для съемок для игр я потом подумал ну, пусть будет, пусть я буду снимать видео. Но если не знаю, все время будет этот бандикам сбой приложения мне выдавать, то я уже не знаю. Может быть, буду снимать, но, или когда у меня деньги будут, я уже сам лучше лицензию куплю, да и все. Тут я вообще даже лайков и подписок не буду просить, просто такое видео показать вам. Если кому интересно, как я настроил, вот, пожалуйста. Ставьте на паузу и все. Все. Что ж, спасибо за то, что нас смотрели. С вами Гансу, Всем удачи, всем пока-пока.